Ребята, всем здорово, с вами Иван. Так, это канал Juicy Tuning в деталях. И сегодня у нас минус 15-18 градусов, на улице холодно. Я сейчас нахожусь в Форде. Сцепление мы починили. Через 2 дня машина уезжает на переварку порогов. И дальше уже будем заниматься кузовней и уже на продажу. Так, цену вижу где-то 1250, так как машина, в принципе, хорошая, только пороги вот сейчас переварим, арки все есть, крылья есть, все идеально вообще. Но так как она была обтянута пластидипом, кто не знает, это жидкая резина, еще та зараза, конечно, никому не желаю с ней связываться. Мы ее кое-как ободрали, и, соответственно, надо будет ее красить, так как где были места с жучками, они задуты грунтом, и, соответственно, вот такой вот вид. Дальше здесь была проблема с сцеплением, мы его поменяли, и все, в принципе, все хорошо. Тачка у нас ездит. Вот сейчас я на ней передвигаюсь, так как Жига стоит Никольском, и, соответственно, сегодня вот у меня первый выходной. Мы сейчас едем в Никольское, надо посмотреть, что по машине, отдефектовать подвеску, тормоза, посмотреть, насколько критична рулевая рейка сломана, и, может быть, получится немножко закатнуть. Так что начинаем, а вы смотрите, и поставь лайк, и подпишись на канал. Все, а мы начинаем. Погнали! Так, тачке что-то у нас холодно, не прям холодно, да, так, летненькая температура. Скорее всего, надо будет посмотреть салонный фильтр. Я думаю, вряд ли его кто-то тут менял, так что надо будет завтра, наверное, сегодня уже нет. Завтра заеду в магазин и куплю новый салонный фильтр, поменяю его, и, наверное, будет все хорошо, так как температура у нас нормальная, адекватная, все как положено. Скорее всего, это салонник. У меня на Opel была точно такая же проблема, тогда не грела печка нифига, дуло, но не во всю мощь. И здесь, скорее всего, та же самая проблема. Завтра заменим салонный фильтр, и будет нам счастье. А точнее не счастье, а тепло, что немаловажно в такую погоду. Макс, как ощущения? Нормально? Что делаешь-то там? Далее откручиваю. Я думал, вместо коврика лежишь. Так, разбирались, в чем же у нас проблема, почему у нас в машине холодно. Печка работает, все адекватно, но тепла нету никакого. А где же оно будет, когда у нас вот такой салонный фильтр? С него сыпется прям. Короче, мы сейчас его сняли. Макс красавчик, он сейчас поставит все на место. Потому что я рукожоп. Да, просто я не хочу туда лезть. Я сейчас завел, знаете что? Я сейчас завел вот эту машинку. Надо сейчас поставить вот эти колеса на передок, так как там лысая резина спереди, и попробовать уже выехать. И попробовать немножко раздать, навалить, не знаю как сказать, дать угла. Но один минус, там поломанная рейка получилось. Короче, у него походу все получилось, осталось только педальный узел подключить. Now you looking like a damn ghost. Do the most. Welcome to the show and I'm
Вот у нас рейка. Вот она ходит сама по себе. Отсюда вот она тоже. Все. One, two, 1, 2, 3, 4. The man is always killing